Продолжение. Поставили фиксаторы, зажали все, зафиксировали, открутили, сняли. Цепочка здесь. Кстати, и масляный этот кожух масляного насоса и шестерня масляного насоса тоже надо снимать, потому что цепь не снимешь. Но имеем на одном из натяжителе. Вот это успокоитель, вот это на натяжителе пропилило у нас так нормально. Придется дозаказывать натяжитель и успокоитель. Цепь завтра приедет, значит, завтра сборка отменяется.